Киевская газ не прогресс. Ну по Киевской не планируют бить, а по Дніпро ГЭС? Ну пиковая дама тоже кроет, но они да да есть планы и там и там мстить. А. Плани планами, а чи вдасться їх, їх плани, чи ну, це можна справитися? Ну, так тут просто карти показують, що тут нет такого, щоб ми не про плани спрашували, ми спрашували, будуть ли вони бити. Ну, бы, би, да. А будуть ли удари? А удари будуть. Угу. А середньодніпровська ГЕС, це неподалік Кам'янське. А що таке Кам'янське? Поки розговори йдуть. Восьмерки падають. Тобі це показує як найближчі планы. Ну, тобто, то, то вже затверджено, по тих планах реально будут быть, да? Київська ГС и Дніпро ГС. Ну, ну, типа уже. Ну, шестерка крестова это ближайшее время, да. И глобально, причем. Они уже бьют по ней, пытаются, видишь? Семерка Пиковая праздник в праздник могут праздник у нас Самай ближайший. В конце этого месяца. Порівняння жовтень листопад, як тобі покажуть, чи це ілюзія, чи реально є якесь підґрунтя? Порівняйте нам обстріли. Обстрілів більше було в октябрі або в ноябрі. Октябрь пікова десятка випала ноябрь. Ну, все равно, видишь, ну, хорошо, давай так, на ноябрь девятка пиковая выпала, а на октябрь десятка пиковая. Меньше чуть-чуть, может быть, будет, или девятка пиковая. Ну, девятка, девятка пиковая, кстати, карта вообще страха. Испуга и так далее. Десят... Ну, десятка больше на масть, хорошо, окей. Ну, все равно падает. Видишь, пиковая девятка падает все равно. А, и туз крестовый вниз, пиковая девятка. Ну, соответственно, крестовый туз на ноябрь. Это Киев, Днепр, Харьков, Запорожье. Крестовая масть снова падает, видишь? То есть они кошмарят крестовую масть. И король пиковый падает. Это какие-то... Могут быть какие-то инциденты, связанные либо с правительством, либо с, не знаю, ГУР, с СБУ и так далее. Король пиковый, понял, падает. Мы про обстрелы спросили. Что в зоне рызыков, может быть будто, да? Ну, они какие-то готовят, типа вот те, вот, помнишь, были паутины и все остальное. Только мы спрашиваем про обстрел. Непонятно, в какую сторону мы не спросили. Оттуда? Сюда? Или от, отсюда? Туда? Понял? Вот так? Какой-то инцидент будет. Типа как паутина была, что-то будет еще такое ноябрь. Понял, показывает. И король падает такого. То есть что-то они будут делать, какой-то проект, хотел сказать, какой-то этот, миссия какая-то у них есть. Ну, это у наших, правильно я разразумила? Ну, я спросила про обстрелы, я не знаю, я не посмотрела. Ну, крестовая мать, туз крестовый падает. Ну, просто это на Киев или это с Киева? Вот я не могу понять. Можешь уточнить? Я думаю, не надо. Орешником, буревестником, чем-то лучше таким, большим, плохим. Восьмерка разговоры. Семерка Пиковая. Не, не вижу пока что Захід Украины. Э, Смотри, когда, сейчас... туда, угу. да, когда тушки взлетать должны были, там по картам всегда падала бубновая мазь сначала. Потом, когда мы там куда-то стрельнули, начала крестовая мешаться с бубновой, понял? Соответственно, непонятно, или будет сейчас обстрел микс... ну, миксованный, скорее всего, может быть, потому что Киев обстрелял Москву. Понимаешь, да? Микс может быть, но бубновая масть падает все равно. То есть, Запад, Украины, ты же помнишь, либо в конце месяца, либо в начале следующего Вот обстрел, да? Лозова, Харьковская область. Да, обстрелы Десятка копиковые вот король пиковый падает. Лозова им важна как стратегический объект. Понял для чего-то? То есть тобто, король пиковая, десятка пиковая. то ли они там вгатят по военным, то ли куда-то вот так, потому что король пиковый десятка пиковая, то есть это стратегический объект какой-то для них. Вот. они его так расценивают. Что связано с военными? Король пиковый. Самар. Днепропетровщина. Самая десятка пиковая падает. Я думаю, что связано с вокзалом. Вокзал. Не томорщина. Ну, тут туспиковый падает. То есть, если там, там интересует десятка, это склады и все остальное, что-то подобное, понял? Десяткой падает туспиковый. То есть это типа как. Шестерка пиковая. Именно область их интересует. Не сам же Томир, а область. Десятка. Я так поним... понимаю, что они типа расценивают, что как-то там, где-то какие-то склады, или оттуда как-то откуда-то. Блять, это заебало, это просто это невозможно. Где-то оттуда ну, помощь какая-то идет, или сброя, или что-то типа того. То есть какие-то дороги там, шестерки еще падают, понял? Логистика какая-то, вот так вот, давай скажу. Туспюковая баллистика mm -hmm. может полететь. Или я не знаю, что это, ну, кабы не достают. Баллистика. А Тут сегодня много заповедей про Умань. Мы с тобой обещали mm -hmm. Умань посмотреть, когда хасиды поедут. Бо тобі якусь відкладину небезпеку показувала. Давай, зараз, Умань, подивимось. Пікова десятка, Блін, пікова десятка падає на всю Україну. Я Не понимаю, почему. Непонятно, почему. Пиковая десятка, вообще-то карта Туз Туспиковой тоже. Пікова десятка это карта э, тушок, когда тушки взглянули. Ну, то есть ракеты вот эти вот крылатые. Почему падает на все города, которые мы открываем? Сейчас я не знаю. Может, это про подготовку до массового удара? Ну, может быть, может быть просто фонит типа, массовый удар, скорее всего. Но, сейчас, ну, сейчас понял, все города будут показывать шоу. Вопросики есть. Вопросики. Я... Ну, М... по уму не пока. Не. Позже. Вильнянск, Запорожье область. Я вообще не помню, чтобы мы когда-нибудь смотрели это Им сейчас практически в каждом городе тут постоянно тузы. Почти в каждом городе. Они сейчас ищут, не знаю, ТЭЦ, ГЭС, какие-то важные стратегические объекты. Ну, тут не знаю, здесь что-то похоже на трубы на какие-то, трубопровод какой-то или что-то еще. У них. То есть постоянно одно и то же показывает что у них сейчас цель, цель направлена обстрелы по стратегическим каким-то объектам, понял? Или по энергосистеме. То есть, если раньше падали постоянно девятки, типа, ну, блин, понимаешь, да? Город То сейчас у них тупо цели реально вот эти тузы постоянно, склады, то это, то есть, ну, то, то же самое, трубы какие-то, не знаю, трубопровод. Борвинково-Изюмский район. Можливо, полностью Изюмский район? подивитись. там и место Изюм и. Ну, король Пиковый, видишь, вот. Для них, то есть, я опять-таки, как падала на что? На что мирскую область, понял? Угу. Тоже они это воспринимают как военный городок, поняла? То есть они считают, что там много военных наших живет и так далее. Король пиковый. И вот туз пиковый, то есть будет баллистика лететь. Баллистика или кап, не знаю, ну туз пиковый, да, падает вот. Опять-таки, король піковий по Либо Лібо какое-то построение, построєння, либо это какое-то як как, та, табор. Ну не табор, а це ти понимаешь. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.